тонкую нитку бумажного змея. А он вырывается, хочет отдаться ветрам. Смеется шнурок над его бестолковой затеей. Кому без меня будешь нужен ты завтра с утра? Кому будешь нужен ты завтра в краю незнакомом? Глупец, ты же даже не знаешь, где север, где юг. Не сможешь сразиться с дождем, ты напуганный громом. Поверь, для тебя и на свете единственный друг. А он умолял меня, дергая тщетно за нитку. Пойми, может, в жизни мне нужен всего миг один, чтоб скинуть с петель приоткрытую в небо калитку. А если ты хочешь, то прыгай и вместе взлетим. Я даже, поверив ему, попытался подпрыгнуть, но ноги в свинцовых оковах тянули к земле. Полет не обнять, не объять, не догнать, не окликнуть. Кричи, не кричи, второй раз не войти в Назарет. Научи меня летать, тело в небо разрывать. Я из золота и хлеба, ты сумей меня поднять. Полетим мы над лесами и над теплыми морями, будем взяты небесами. Научи меня летать, научи меня летать, словно в чистую тетрадь. Ты напишешь то, что слышишь, но не можешь вслух сказать. Полетим за облаками над угрюмыми горами, будем солнце брать губами. Научи меня летать. Ой, я потянул тогда змея дорогой своею. То мост, то туннель, то подземный канал, переход. За нить, что доверено мне беззащитного змея, тащил и тащил, заставляя забыть про полет. Мы шли зарабатывать деньги на новые кеды, а кеды стирались о камни глухих городов. А в небо смотри, не